Так, вот такого плана работа подвернулась. В общем, нужно подключить вот этот духовой шкаф на отдельную розетку в подъезд. Вывести кабель и поставить на автомат отдельно. Ну, как вы видите, тут вот такого плана вот. Здесь мебель стоит, вот здесь столешница. Люди не хотят ничего тут стропить, ничего не это. Делаем таким планом. Здесь вот я сверлю отверстие, где-то здесь вот. Где-то приблизительно вот здесь она выходит. Так, по-моему, расчетом приблизительно. Потом мы его пускаем вверх, в короб положим. Так, вот так, вот так вот поверху. Ну и сюда в щиток. И ставим вот эти автоматы. И обесточиваем полностью, ставим 3 автомата. Вот и здесь вот один рейку ставлю. 0 шину и подключаю. Как-то так.